Доброго вечора, ми з України. Канал Masters of Body Вас вітає. І сьогодні ми будемо розмовляти про складні часи не тільки в нашій країні, а взагалі у спорті. Складні часи для людей, які займалися спортом, намагаються займатися спортом та й просто намагаються якось вижити. Цей тяжкий час на поверхні в більшості людей існує всього декілька питань: як вижити, куди сховатися. Як прогодувати родину. І лише невелика кількість тих людей може дозволити собі систематичні тренування. Сім'ї роз'єдналися, дехто з чоловіків їздить по різних кутках України, навідують своїх жінки, жінок та дітей. Не вистачає звичайних коштів для існування. Але не дивлячись на ці складнощі, тренажерні зали відновлюють свою роботу, і люди намагаються підтримувати звичний спортивний спосіб життя. У цьому випуску ми спробуємо підібрати оптимальний на наш погляд комплекс вправ, який дозволить навіть при одному тренуванні на тиждень підтримати в гарному тонусі усі найбільші м'язові групи, як то кажуть, до найкращих часів, коли знову буде можливість систематично займатися улюбленою справою і відвідувати улюблені спортивні зали. Такий комплекс вправ є простим для зрозуміння. его можно выполнить в большинстве зале, как маленьких, так и великих. Упражнения будут эффективными как для мужчин, так и для женщин. Итак, первое упражнение нашего комплекса – это, конечно же, приседание. Самое энергозатратное, самое функциональное упражнение. Без него никак. Сначала делаем приседание со штангой. Так как тренировка у нас всеобъемлющая, мы не гонимся за весами, берем максимально податливый вес, приседаем четко, без риска травмировать спину или коленные суставы. Все приседания подобные тренировки мы выполняем где-то по 15-20 повторений. Если же зал, который оказался у вас под рукой, по тем или иным причинам не обладает силовой рамой или же нет страхующего, который может вам помочь, можно использовать технику приседания с гирей или с гантелями. Также плюс приседание с гирей, оно, возможно, больше подойдет многим женщинам и девушкам. Или же приседание с гантелей также позволит воздействовать и на спину, и на бедра, и на верхний массив спины также заставить держать его в тонусе и укрепит максимально. Второе упражнение нашего сегодняшнего комплекса – это жим штанги лежа. Его мы будем выполнять также по 15-20 повторений в нескольких подходах. Причем, чтобы из этого упражнения изъять максимум, мы с каждым последующим подходом будем менять ширину хвата. То есть первый возьмемся пошире, воздействуя больше на грудные, потом переместимся в средний хват, одинаково задействуя мышцы плечей и грудных и трицепсов. И третий возьмемся чуть поуже, сместим акцент на серединку груди, больше на трицепс и также больше на пучки дельтовидных мышц. как и в случае с приседаниями, возможно использовать вместо штанги собственный вес и сделать отжимания на брусьях или же отжимания от пола. Это опять же зависит от конфигурации вашего зала, качалки, в которой вы оказались в данный момент времени и от ваших физических возможностей. Девчонкам, естественно, брусья и штанга могут показаться более проблемным и сложным упражнением, а вот отжимания от пола будут под силу любому спортсмену, как начинающему, так и продвинутого уровня. как в жиме штанги лежа, так и в отжиманиях от пола можно менять ширину постановки рук. Это также поможет максимально воздействовать и смещать акценты на разные пучки мышц. Грудных, дельтовидных, трицепсов. Обращаем внимание при отжимании от пола на ровный корпус. Включаем мышцы брюшного пресса и мышцы спины следующее упражнение в особом представлении не нуждается. Что такое становая тяга, мертвая тяга, я думаю, вы все знаете. И о плюсах этого упражнения я распространяться не буду, все уже давно сказано. Поэтому это упражнение, конечно же, будет в нашем комплексе. Единственное, обращаем внимание на то, что вес в нашей тренировке, опять же, и конкретно в становой, будет небольшим. Разминаемся повторений с 20, далее выполняем от 10 до 15 повторений максимально правильной техники, что позволяет нам задействовать максимальное количество мышечных массивов. далее продолжая прорабатывать максимальное количество мышечной массы, мы выполняем жим штанги стоя или же жим гантели стоя, что под рукой, что вам удобнее. В этом упражнении обращаем внимание обязательно на амортизацию коленями. То есть благодаря амортизации коленных суставов мы снимаем дополнительную ненужную нагрузку с поясничного отдела. Выполняем от 10 до 15 повторений, также 5-6 подходов Стараемся делать все очень медленно и контролировать дыхание. Выполняя это упражнение со штангой, также можно сделать вариативность при помощи ширины хвата. То есть, когда мы беремся поуже, вы почувствуете больше трицепс. И когда беремся пошире, соответственно, сместим акценты. Самое главное, на что хотелось бы обратить внимание, как и в тех упражнениях, которые мы уже показали, и в последующих, которые вам покажем. То есть независимо от вариативности хвата, независимо от упражнения, помните, каждое это упражнение является многосуставным и базовым, поэтому главный критерий, по которому вы следите, это удобство вашего выполнения. То есть вам не должно быть дискомфортно ни в плечевых суставах, ни в локтевых, ни тем более в пояснице. Поэтому отталкиваемся в первую очередь от вашего удобства. Чем вам удобней, тем эффективнее будет техника, тем больше будет рабочий вес, тем больше будет количество повторений, тем больше эффекта вы извлечете из данной тренировки. Следующий элемент нашей всеобъемлющей тренировки – это тяга штанги в наклоне. Упражнение также является базовым, прорабатывает всю спину и сателлиты, то есть бицепсы, которым подготавливаем в всеобщей работе. Выполняем также от 10 до 15 повторений правильной техники небольшим весом с максимально возможной амплитудой. после того, как мы хорошо закачали спину, закачали плечевой пояс, логичным будет сделать упражнение пуловер. Оно также является многосуставным, подтянет наши межреберные, подтянет нашу грудную клетку, широчайшие мышцы спины. Его можно выполнять как со штангой, более тяжелый вариант на согнутых руках, с гантелью, в крайний случай можно взять обычный блин, то есть кому что подходит. Главное в этом упражнении хорошо подышать, хорошо потянуться, следим за техникой. Будет достаточно сделать три подхода где-то по 15 повторений. Наша тренировка подходит к своему завершению, поэтому мы немножечко снижаем обороты. И следующее упражнение будет классическая тяга вертикального блока. Продолжаем растягивать и прорабатывать, дорабатывать мышцы спины. И также нагружаем параллельно бицепсы. Естественно, никто не отменял классики, то есть обычный турник. Если вам позволяет уровень вашего развития, либо же в зале на данный момент по каким-то причинам отсутствует вертикальный блок, то есть подходим к турнику, беремся обратным хватом, так как нам нужно не просто спину прокачать, а еще и максимально нагрузить руки и подтягиваемся. Точно так же, сколько получится, удобно, без рывков, хорошим дыханием. Ввиду нынешней тяжелой ситуации, непростой, многие люди пережили большие стрессы. Естественно, и силовые показатели, и желание тренироваться у многих людей упало. Поэтому турник зайдет в нынешнее время далеко не каждому. Тренажер грузоблочный тоже, также может оказаться не в каждом зале. Поэтому на помощь придет низкая перекладина. Эта техника, это упражнение, подтягивание на низкой перекладине подойдет любому человеку и возрастному, и который просто в данный момент по всем перечисленным причинам не в силах. И женщинам, и девушкам. Также, возможно, можно регулировать, будь то на уличной площадке для воркаута, либо же в подобном зале какой-нибудь подобный тренажер. Чем выше, тем легче, тем ниже, чем тяжелее. И подтягиваемся также прямым, обратным, любым удобным хватом на низкой перекладине. завершающим упражнением сегодняшней тренировки будет, естественно, мышцы брюшного пресса. Для этого мы можем использовать подъем ног на перекладине в висе. Можем использовать любую скамью для пресса, если имеется таковая в зале. Если же условия более спартанские, можно просто где-то лечь на пол, на коврик, на что угодно, закрепить ноги, и не закрепить ноги и делать обычные скручивания лежа на полу, что мы сейчас вам и продемонстрируем. завершение нашей сегодняшней тренировки хотел бы обратить ваше внимание на компоновку упражнений, которые мы вам предложили. Смотрите, первое упражнение мы сделали приседание. То есть мы нагрузили поясничный отдел, ноги, то есть поприседали но мышцы. Второе упражнение был жим лежа. Что происходит в этот момент? То есть спина лежит на скамье, отдыхает которая получила утомление после приседаний. Ноги, утомленные после приседаний, также находятся в состоянии отдыха, работают жимовые мышцы грудь, плечи, трицепсы. Следующее упражнение у нас было становая тяга. В этот момент жимовые мышцы отдыхали, тянущие мышцы работали. Также поясница, предплечья находились в постоянном напряжении. После того, как эти мышцы были утомлены, мы перешли на жимы стоя. То есть опять тянущие мышцы отдыхали, жимовые мышцы работали. Далее после жимовых мы делали опять тягу штанги и гантелей в наклоне. То есть, соответственно, опять поменяли нагрузку, давая одним отдохнуть большим массивом, а другие загрузили работой. После этой работы пуловер позволил потянуться и отдышаться в принципе всему телу. После пуловера, когда мы уже добавили вертикальную тягу, подтягивания, и, соответственно, включили пресс, комплекс закончился. Таким образом, несмотря на то, что каждое упражнение в этой схеме было максимально тяжелым, многозатратным и многосуставным, благодаря такой поочередности, чередованию, то есть мы получили возможность более-менее качественно провести всю эту тренировку и включить в один цикл тренировочный все максимально затратные энергоемкие упражнения и проработать максимальное количество скелетной мускулатуры, которая и позволит вам, собственно, даже при одной тренировке в неделю максимально поддержать вашу форму, как то кажут, до кращих часив. Таким образом мы проработали все основные мышечные группы. Плечи, спину, ноги, грудь и косвенно зацепили бицепс и трицепс. При отсутствии системности в тренировках, недостаточно сбалансированном питании, стрессах, которые нас переполняют, работа над детализацией, проработка мелких мышечных групп будет малоэффективной. Но даже нечастые силовые тренировки, как на примере нашего комплекса, помогут пережить все стрессы, поддержать себя и своих близких, улучшить состояние вашего здоровья и увидеть, наконец, рассвет нашей Украины. Слава Украине!